Всем привет, мои дорогие друзья, с вами Макс Орел и Боус. Вон идет, э, вон, вон они футболист. Э, Дима бум, а вот просто Женя. Привет, Мы сегодня на Па славы, как видите. И тут -то Там концерт. концерт. Он, эта тетка, жалко, что она не голая. Пацаны, <свят> Приветайтесь! Жека!

Сейчас мы пойдем на пляж, трохи там походим, а потом вернемся до наших друзей и продолжим уже. Потому что они слабаки. Да. Блин, тут кувашнистики летают, я вам честно скажу. Ну вам, наверное, что не Вот это говно там какое-то строится, видите? Вот, блин, вот сейчас нам... Ты сальто там какой-то пацан паркурит, все равно не умеет. Не вот лошара. Нет, там рано, а дайте в придурки? А он, он. А даже а а а Жека реально? А, да? Друзья, давайте найдем Макса Орлу. А, Мячи вижу. А Женю нет. А, он он. Где? В жопе. А, Пошли. Блин, а, наверное, сегодня ночью опять или вечером будет дождь. Проклятый дождь, когда ты, ж, когда ж ты ж уже кончишься. Вот здесь какой-то концерт Правда его плохо видно, потому что я снимаю на планшет У меня сейчас селфи-палки нет Ладно. Вот мы идем прямо к пляжу Сейчас мы пойдем, посмотрим какая там водичка Может покупаемся Ну, так, конечно, сейчас. ну наверное, нет Пожалуйста, Мы с Максом Мы два почти тут Короля Мортал Комбата да, эти задроты. Да, эти задроты не умеют гулять, а что же скажут. Зато Дима Бомб Андрюху делал два счета. Да, то футбол, я шифу не сильно гуляю. О, Пошли поднимемся. Да, вода здесь поднялась где-то на метра два, я вам честно скажу. И ветер здесь какой-то сильный. Да, здесь камни камни гигантские Ну, тут, тут сей, можно нормальные фотки поделать. Да, да. Ну да, потом пофоткаемся. Э, фотки будут. Э, ВК, ссылку я оставлю в описании. Давай еще упади здесь. И затылок разбей свой. Да, да, да. Да, вода, видите, здесь Хорошая. не чистая, но это ж Черкасы. Не Одесса там какая-то. Да, там, и тоже, посмотрите. Да, да она еще правда соленая а я соленую воду вообще ненавижу ее даже и пить нельзя вот я вы видите пытаюсь на какой-то камень залезть только что планшет не упал вместе со мной мы показать не пошли так сейчас подождите держу крепче планшет Оп, опа! и вот видите какой я рискованный Оп, а вот все, и ко мне еще. Орел присоединился. Жалко, нету здесь селфи палки. Мы вам такие видео снимали. А как теперь назад? стой, а, стой, -ст стой, осторожно. А, вот Блин, а мне сейчас самое страшное, потому что у меня планшет, он стоит 15 тысяч долларов. Да, с... да ты богат, Да, я ж миллионер с хрущевки. Вот здесь, блин. А. Угу. Э, куда же мы еще с вами можем пойти, блин? Здесь камни, ну, как у катакомбах. Ох ты еще. Пошли к нашим друзьям. Не, пошли еще на тренажеры. А, а, а? а. а не, она там. Понятно. Фу, блин, да. как же я ненавижу русский. Угу. Интересно, кто его любит. Покажите мне его, я убью его. И покажите мне того, кто придумал школу. Да, кстати. Учиться как-то вообще не хочется. Ага. Чтобы, Что... канику... чтобы каникулы и вообще не заканчивались. Это будет вот вообще бы уже. Уже лето хотя бы было. Да, чтобы лето. О, летом у нас такие видео будут делать, честно скажу. Каждый день. Да. Вот я есть долбоёб, там сейчас разговариваю. Вот, вот и тренажеры. тренажеры Ох, если бы сейчас было чуть-чуть теплее, мы бы сейчас купались, я вам обещаю. Мы уже, правда, купались, но вода очень холодная. И вот видите, на небо. Это дождь. Проклятый дождь, как я его ненавижу. О, а мы сейчас идем к нашему с Димой Бум любимому каруселю. Мы его так обожаем. Вот вон перед нами эти, блин, эти три чувака. Нам что-то мешают. Три. Ну вот, короче. Если бы был здесь Дима Бум, мы все сейчас бы его продемонстрировали сейчас нам они можете придать. Смотрите. Это есть здесь чувачок и два кольца. Закрыть. Ладно, пошли до Дима Бума и не просто жаль. А то они сами загубятся. Да, еще за, загубятся. Они ж еще малыши. А мы уже бати. Да. Уже особенно боги Мартел Комбата. Запомните А что, что Дима с простой Женей будет Вам говорить, то ви не вірите, то все обмане. Вони нас просто гноблять. Вони чому. А ми yeah, Здесь людей чимало. Yes, so, yes. <coughs> Кстати, де вони? ДАР! Тар! І всі Круто! Круто, Круто! Я вже думав, яка музика буде. Ты знаешь, что? Не, не. Сейчас сделаем это под запись. Какая-то дура жрала вату. Вот бы у нее забрать ее. Она какая-то дура, уже его снимаю 7 минут. Да, Вон, Дима. От придурки. О, я, я какую-то яму нашел. А вдруг там клад. Да, Или клад. да клад. Я вам скажу. Ой, фу, говно какое-то здесь. И я вижу вроде Nike. Это кроссовки такие у Дима Бума. И какие-то... Э, да, драные кроссовки у Жень. Ну вот они. Смотни. Ладно до скорых встреч. С вами был Борький. Чикен Бокс, Марк Сарел, Дима и просто Женя. Всем пока.